Всем привет! Рада видеть вас на своем канале. Надеюсь, вы рады меня слышать. Ребят, поговорим мы с вами о канале Вредина Лайф и обсудим с вами новый влог. Пропали дети Миры. Готовим Кате сюрприз. Вы знаете, когда я прочитала название «Пропали дети Миры», я, не успев еще начать просмотр, посмотрела комментарии и поняла, что никаких проблем с детьми Миры нет. Все активно поздравляют Катюху с днюхой. И, в общем, с котятами там все нормально. Вы знаете, если честно, я в последнее время не могу смотреть и адекватно реагировать на Гогосову. И это касается как раз-таки кошек, которые рожают. И сейчас как раз-таки время подходит для Мани, чтобы снова погулять и снова родить котят. Я на это, ребят, очень остро реагирую, потому что я собираю бездомных, лечу их, пристраиваю, а это их разводит дома. Да хоть бы она еще ухаживала должным образом. А кормить кормом и при этом не следить за здоровьем – это не является нормальным уходом. В общем, дальше, ребят, это просто трэш. Гогосова разбирает комнату. Рассказывает, что умер там хомячок, и теперь уже практически не осталось у них там этих грызунов. И, значит, надо клетки разобрать, коробки разобрать. И Костик как раз-таки перед днюхой Кати решил всем этим заняться. Ну, не Костик решил. Видимо, Гогосова дала команду. И представляете, ребят, коробки, которые из Испании с вещами еще не разбирались. Это позорище. И слушайте, вот как может адекватный человек, здравомыслящий, что у нее с Испанией стоят шмотки неразобранные? Нет, понятное дело, мы об этом знали, она уже говорила об этом как-то намеками, что там еще есть, да, какие-то там коробки. Но, ребят, как можно целый год не разобрать барахло? Как можно быть такой свиньей? Мало того, что она за собой не смотрит, не моется, не ухаживает за своим лицом, не стирает одежду, не готовит, не смотрит за животными. Так она еще, ребят, целый год в коробках держала неразобранное шматье и вещи из Испании. Ребят, может быть, я что не понимаю, но вот скажите, вы когда откуда-то приезжаете, пусть даже с огроменными чемоданами, неужели вы все это дело откладываете? Я даже на один день не могу отложить. Я выгружаю, сразу грязное тащу в ванную, несколько стирок у меня крутит машинка, пока не останется свободных веревок на балконе, либо на сушилке, да, место, пока не перестираю все. Я не успокоюсь, чтобы мои чемоданы были пустые, полностью пустые, чтобы я их могла убрать на место, где они находились до поездки. Может быть, я настолько прям такая уж правильная, а все приезжают, бросают чемоданы, через полгода вспоминают и только потом начинают разбирать. Жесть, ребят, это какой свиньей надо быть, чтобы целый год хранить вещи грязные, помятые, неразобранные. Трындец, Гогосова, ну ты и дно, ну ты и позорище, ну ты и свинуха и неряха, какой свет не видел. И это перед днюхой Кати. Решили сюрприз сделать, там что-то в комнате ей сделать, как бы обустроить ей жилье. Хотя лучше бы в квартире ремонт сделали. А то держат, слушайте, взрослую деваху под пяткой у себя, чтобы, да, трудилась на них, лентяев, и выполняла всю грязную работу. Ну, потому что Ленка все равно-то делать не будет, и все ляжет на плечи Костика. А Костик, конечно, где ему справиться со всем этим? Он же уже пенсионер. Он же уже не может выполнять огромные объемы работы. Дальше в кадр попала бабушка, которая где-то откуда-то спускалась, получается, с лестницы и упала.
показала ногу, что грохнулась. И вы понимаете, Гогосова показать-то это показала, что бабка упала. Но абсолютно никакой реакции не было. Она даже в видеоролике не пояснила, что с ногой, как бабка, больно ли ей, нет ли отеков, ничего ли не случилось, не нужно ли ехать в травмпункт. Понимаете, ей насрать. Она, главное, это показала, и все. Потому что нет сердца, нет души, и не чувствует она ничего. Это просто, знаете, железобетонная, с пустым чердаком баба. Больше по-другому я сказать не могу. Ну и, конечно же, дальше искали котят, обыскались. А Мира их куда-то там перетащила, спрятала, дабы никто не цеплялся к этим котятам. Ну, а Леночка решила хайпануть, якобы дети пропали. Но никто на эту новость не среагировал, да. Ну и дальше, конечно, показывала котят, мамочку, как она ее кормит. Дальше еще 2 котят показала. Все внимание котам. И не маме, совсем не маме, а котам. И ящикам с грязным тряпьем. И, значит, ребят, что еще хочу добавить. Алиска наконец-таки легла спать в свою постельку, на свою кровать. Это, представляете, дожила до того, чтобы дитё не могло лечь в свою кроватку, потому что там кошачье царство. Это до какой степени ты, Гогосова, докатилась, что собираешь неограниченное количество животных, которым даже не можешь нормальную жизнь предоставить, чтобы ребенок не мог спать у себя в постели. Ужас, дно ты позорное, у меня просто нет слов. Ежели бы это не касалось детей и животных, то плевать бы мы хотели на тебя. Абсолютно необразованная, бестолковая, ни к чему не приспособленная баба-дитё. По-другому невозможно даже и сказать. Но тут дело касается живых существ, животных, которые в руках Гогосовой просто живые игрушки. Ой, ребят, в общем, нет слов. Ну и, кстати, почитала ваши комментарии. Опять же, голосуем, что Гогосиха подарит Катюхе на днюху. Ну, знаете, я все склоняюсь к тому, что ничего, собственно, такого особо ценного. Ну, не знаю, почему-то мне так кажется. Ну, в общем, ребят, посмотрим, какие же щедрые Гогосовы по отношению к средней дочери. В общем, ребят, буду заканчивать. Пишите, что думаете вы по этому поводу. Оставляйте свои комментарии, оставляйте свое мнение. Но я хочу напомнить, что это лично мое мнение, и я его никому не навязываю. Каждый вправе думать по-своему, потому что мы с вами все разные и воспринимаем ту или иную информацию тоже по-разному. И это нормально. Жду ваших комментариев, жду вашего мнения. Прекрасного всем настроения, позитивных эмоций, мирного неба над головой, любви, добра, понимания и, конечно же, здоровья. Берегите себя, берегите своих близких. Ну, а я вас обнимаю. Всем пока-пока.